Ребят, всем привет, очень рад приветствовать всех и каждого на своем канале. Короче, в поле зрения попалась такая игра, которая вроде как релизнуться должна этим летом. Только непонятно, в начале лета, в середине, либо же в конце. Короче, игра называется Пролог Go Way Back. Это такой, знаете, выживач, по-моему, от создателей PUBG игрушки. PUBG у нас же, да, бесплатная игра, а вот эта игра, она будет, по-моему, ну, что я смотрел информацию, 20 баксов стоить. Вот. А в принципе, я просто увидел инфу, что пока игра не вышла, можно, короче, попросить ключик, чтобы плей-тест, короче, выдали, вот, и, я не знаю, типа, бета-версия это или как, ну, короче, ранняя версия дорелизная, вот, короче, если разработчики предоставят, то можно, короче, просто игру эту попробовать. Я думал, что, ну, так как канал у меня вообще, типа, маленький, и мне не дадут ключ, но, короче, в Дискорде добавляешь их сервер себе. Короче, там при помощи бота кликаешь, что ты хочешь получить, типа, доступ в плейтест. Просто, короче, идентификатор своего Steam ID прикрепляешь, нажимаешь ОК, и дальше, короче, подтверждаешь это все на почте, и буквально тебе мгновенно присылают, короче, ну, типа, ключик, и появляется возможность установить игру. Вот. Собственно, я это сделал буквально, наверное, минут за 5. Меня... Короче, чем игра заинтересовала? Во-первых, я не так давно в PUBG первую свою катку зашел, игранул. Смотрите, у нас температура падает. Я, короче, зашел в PUBG, игранул первую свою катку. И то, что, ну, типа, ребята захотели делать какую-то новую игру, мне стало интересно. И плюс, как утверждают разработчики, в игре полностью все процедурно генерируемое, то есть окружение, вот, карты, там, природа, все это, короче, я так понимаю, при помощи искусственного интеллекта сделано. Вот. И поэтому, блин, ну, слушайте, очень интересно. Смотрите, сейчас я пробегусь по настройкам. Во-первых, русского языка пока что нету в настройках. Вот видите, короче... Нету. А FPS у меня, как только я запустил, игра все выставила на ультра. Но у меня FPS было, ребят, 17. Я, смотрите, я типа высоко-среднее, короче, влепил. А тени давайте вообще типа... Тени вообще давайте уберем полностью. Игра очень тихая на старте. Пришлось, короче, самому так... поднимать звучок. Вот. Я знаю, что у этой игры, помимо того, что мы просто будем выживать, есть конечная цель. Я не знаю, там добраться до какой-то станции. И видите, у нас голод, еда, вода и температура. Я так понимаю, я в английском вообще, ребят, не силен никак, никаким. Смотрите. Звук как будто бы запаздывает. Я не знаю, что это, какие-то предохранители. Я не знаю, будут ли нас тут драть какие-то монстры, не монстры, или мы просто... Смотрите, можно запрыгивать. Мне не нравится, как... Смотрите, ноги есть. Давайте посмотрим... Смотрите, у нас есть инвентарь. Что это? Fuse Dry. А можно ли это... Смотрите, у нас есть инвентарь. Сложим пока в инвентарь это все. Смотрите. Basic Top. Это наша одежда, свитер, штаны, носки. Я не знаю, что там что-то шумит, будто бы.
Драй, смотрите. Юз. Может, это фонарь нужно вставить? Нет. ППС, ребят, очень низкий. О, смотрите, так, появился свет у нас. Смотрите, у нас падает температура. Смотрите, у нас еще что-то лежит на столе. Пресс. Чего? Левая кнопка мыши. Ну типа включить и выключить фонарь. Вот эту штуку я не могу подобрать. Я не знаю, что это. Это наш рюкзак. Давайте все возьмем. Это у нас еда, наши печеньки. Давайте я сделаю чуть потише. В самой игре, к сожалению, это сделать, ну, через, короче, панель. Ну, короче, просто на 32 выставил. Смотрите, что у нас в итоге. Молоток, я думаю, нам пока что... А как дропнуть? Дроп. Молоток. Я думаю, нам не понадобится. А вот это вот нож. Бинокль. Мало места в этом в панели быстрого доступа для предметов. Давайте молоток сюда. Радио я не буду включать, вдруг тут какая-то музыка. Хотя я не стримлю. Так, смотрите, включить радио нам не дало. А если мы его закинем вот сюда... Смотрите. Давайте просто радио положим сюда. Тут у нас будет компас. Куда я... Я куда-то дропнул свою чашку. Вот она лежит. Давайте я ее подниму. Плохо, что не... Вот смотрите, это у нас... Я не знаю, что это. Интерфейс сделан достаточно странненько. Я так понимаю, смотрите, осмотрим домик наш. Смотрите, у нас чашки есть, давайте ее дропнем. Может она... Сейчас мы выйдем на улицу, инвентарь только будет засорять. Дроп. Короче, все это подропали сюда. У нас все равно такой обзорчик. Давайте посмотрим, что у нас в шкафу есть. Открываются дверцы. Ну, как будто бы... Там, смотрите, дождь. Мы сейчас, наверное, замерзнем. Смотрите, полочки открываются, но как будто бы в них ничего нельзя положить. Я сейчас кликаю кнопки на клавиатуре, и кроме как... Вы смотрите, бросили на G, можем... На G бросаем предметы. Интересно. Давайте... Ой, смотрите, зафризило. Холодильник у нас пустой. Ну, давайте выйдем на улицу. Я думаю, сейчас FPS вообще улетит в нуля. Ну да, с ракет FPS. Я нажимаю на 1, фонарь не убирается. Смотрите, это мы можем огонь сделать. Пипец, увеличивает очень сильно бинокль. Что у нас на 4? Наш компас. Смотрите. У нас тут дрова даже есть. Чтобы нам согреться, да?
А почему я не могу их как-то... Смотрите. Я не понимаю, как убрать в инвентарь. Что я сделал? Смотрите, значит, на F я понабрал палочек. Давайте я их... Непонятно, короче. Я хочу все-таки разобраться. Я палок насобирал. Вот, смотрите. Вот они у меня в руках. А как мне их положить? В ведро. Блин, а что? Интерфейс, короче, непонятный. Ладно, давайте попробуем закрыть дверь, чтобы холод не пускать. Попробуем растопить костер. С одного черкаша, можно сказать так. Смотрите. Might. Я не понимаю, как... Смотрите. Might use it for a fire. Плохо, что... Давайте, ребят, зайдем в настройки. Клавиши посмотрим. Ну, это просто передвигаться, бегать. Просто ходьба. Interact with Epic Item. Использовать что-то, да? Carry F. Я пикап. Поднять предмет E. I инвентарь. R. G это бросить. R. Hold. Подождать. И релиз. Выпустить. По интерфейсу немного. Как будто бы мне не хватает вещей. Я хотел... как мне убрать то, что я взял в руки? Вот смотрите, мы погрелись возле костра. Интерфейс. Я так полагаю, просто уберу это в инвентарь. Смотрите. Взяли палку. Ой, смотрите, палка загорелась, но... Я ее не могу бросить никак. Видите, если я так делаю... Наверное, можно самого себя поджарить. Нет, смотрите. На G зажимаем, и появляется шкала. Наверное, дальность броска, сила броска. Как будто бы ничего это не помогло. Смотрите, мы хотим есть. Пошлите. Что-то работает, как будто бы генератор какой-то. У нас даже нету чего-то такого, чтобы на охоту выйти. Домик. Главное не заблудиться. Что мы можем? Камни собирать мы не можем никакие. Давайте. Дом у нас строго... Север-юг.
Запад-восток. Дом у нас на юге. Кали-юге. Идем на север. ФПС вообще, ребят, жестко проседает. Я знаю, что тут времена года меняются. Не знаю, короче, стамины у нас как будто бы нету. Охотиться как, я тоже не знаю. Вот это какие-то то ли грибы. Что это? Драй. I'm a fun guy. Я веселый парень. Смотрите, дают калории. Я так подозреваю, это грибы. На кого-то тут можно охотиться. Но на кого, точнее, чем охотиться, я не знаю. Вот эта температура не сильно падает. В принципе, графика... я не знаю, может, за счет того, что тут большой, типа, генерируемый открытый мир. Ну, хотя, смотрите, травушка колышется. Типа... Ну, графика неплохая. Не какой-то реализм, но... Ох, проседает фэпос. Не какой-то прям реализм, но... Графика довольно неплохая. Карты у нас нету. Ориентируемся только по компасу. Хардкорно. Вот, смотрите... Грибы, наверное, я попробую пойти в дом, как-то их пожарить. Смотрите, у нас просто, видите, плейтест, осмотр демо. Паркура вроде как такового тоже нету. Ох, FPS проседает. Ну, это обрыв. Туда мы не пойдем. Температура падает. Я так понимаю, здесь нужно следить еще... А вот, нам на юг. Хоть, знаете, одна, наверное, из немногих игр, где я пользовался компасом, это была выживалка Stranded Deep, потому что на плоту куда-то далеко уплывешь, вот, и, соответственно, теряешь, где находится твой остров. Смотрите, я иду на север, а как будто бы я не туда иду. А вот, здрасте, я заблудился. Перепрыгивать через все плохо. Смотрите, я нашел грибы, но я боюсь, что я не добегу. Почему? Я же нажал идти, я же посмотрел, что домик находится на севере. Но как будто бы... Непонятно. Смотрите. Дошли мы в свой домик. Начало темнеть. Сейчас компас показывает, что он на западе. Нет, хотя смотрите, здесь как будто бы юго-запад. Домик, не знаю, почему он светится, из-за того, что, надеюсь, он там не сгорел, потому что я костер затопил и ушел. Северо-запад у нас, да? Юго-запад. Камни можем подбирать? Непонятно. Камни нельзя подбирать. А как ножик сделать? Возможно, тут будут звери какие-то. Смотрите, какая-то каменюка. Очень темно. Беру фонарик. Он все это время включен был. Просто камень. Just a stone. Я пытаюсь
найти что-то еще из еды. В принципе, ребят, по природе достаточно атмосферно. Видно, что процедурно генерируемая локация. Короче, в принципе, ребят, побегать так атмосферно, но как будто бы мало механик. То есть, я не знаю, я заходил в назначение клавиш. У нас просто наш инвентарь. Но на этом как будто бы все. То есть, непонятно, как создавать предметы. Ну, давайте, смотрите, наше огниво выложим. Я возьму молоток, мотолок. Фонарь и молоток нельзя, да, одновременно? Нельзя. Может, если я буду сейчас стучать по дереву, может, у нас что-то... Смотрите. Нажмите левую кнопку мыши, чтобы построить, уничтожить. Ну, я ж левую нажимаю. Ну-ка, смотрите, ну. Звук запаздывает. Запаздывает звук. Непонятно, что я могу построить. Плохо, что как в Дейзи нельзя через таб посмотреть на лут, который... Вот это что? Это камни? Нельзя посмотреть на лут, который в окрестностях лежит. Black Trumpet. Еда какая-то. Смотрите, доски как бы... Следы остаются. Прикольно. Жуткая погода, вихрь какой-то. Давайте, если мы возьмем в руки ведро, может получится... Просто в руки взять что-то... Давайте вот это дропнем. Смотрите, беру... Где мое ведерко? Беру, пальцы просвечиваются. Может, снег можно хапануть? Как будто бы нет. Дроп. Закидываем ведро. Но мне очень не хватает. Куда я молоток выкинул? Это наша единственная вещь, которая помогает якобы строить, но стройки как таковой я что-то не вижу, как попасть в меню строительства. Молоток, что ли, все? А вот это я, конечно... А вот, смотрите, я нашел. Все. Смотрите, мы очень сильно замерзли. Да, у нас тут как будто генератор работает. Пошлите погреемся у костра. Почему в доме свет? Это типа автоматом ночью включается свет. Ага, смотрите, все наши дрова погорели. Мы мерзнем. Ну вот, давайте... Я не знаю, куда я беру все эти дрова. И самое интересное, я не знаю, как их положить. Вот смотрите. В инвентаре у нас что-то нигде ничего не показывается. Можем только на R. Вот видите, мы можем дропнуть дровишки.
У нас на столе, я видел, печеньки есть. Ага. Давайте я дропну вот этот... На стол попробую молоток. Физика, в принципе, нормально. Смотрите, и так просто есть нельзя. Я не понимаю, как ее есть. Видимо, надо use. Смотрите. Есть ее, как будто бы вот эти кнопки не работают. Давайте попробуем. Берем дровину. Piece of food. Смотрите, я не могу дропнуть дровину. Да, как будто бы не совсем продумано. Нет, смотрите, я понял. Берем по одной палочке, на R можем класть. Отлично. Разобрались. В принципе, то, что здесь нету русского языка. Тут такая механика игры, что в принципе он, наверное... Ну, я думаю, на релизе он будет, но... Сейчас как будто бы это не так важно. Вот. Что теперь? Берем нашу растопку. Я не понял, как убирать предметы. Смотрите. Греемся у костерка. Температура растет? Да, растет. Как будто бы мы начали кашлять. Непонятно. Давайте... Вот эту штуку. Нифига себе мы ее поставили. Мне очень и очень интересно... Давайте посидим пока у костра. Мне очень интересно, почему я... Вот я взял печеньку, да? Дубликат this. Это еда? Что это вообще такое? Давайте пока... Смотрите, я сейчас проклацал все кнопки на клавиатуре. Но ничего, они не задействованы нигде. Есть, да, вот это вот работает. Я понял, как убирать, ребят. Если мы что-то достали, чтобы убрать из рук то, что нам не нужно, нажимаем от 5 и дальше кнопочки, потому что они у нас не назначены ни на что. Слушайте, мне очень интересно, а как нам... возьмем, смотрите, чашку. Чтобы что-то взять, надо что-то выкинуть из инвентаря. Ладно. Печеньку дропнем сюда. Взяли чашку, поставим ее сюда. Ведро, я так понимаю, нам не надо пока что. Я его сейчас дропну. Поставлю его куда-нибудь... Блин, в текстуру стало. Некрасиво это. Слушайте, я не знаю, температура поднялась. Вот смотрите, яблоки. Беру яблоко. Яблоко можно есть, а значит... А что у нас все в глазах? Ну, это, видимо, выключилось отопление. Я хочу найти, смотрите... еда у нас, видимо, постепенно. Давайте посидим еще, погреемся. Вот смотрите, то, что я нашел. Я вот это не знаю, что это такое. Black Trumpet. Я не знаю, что это. Вот это, понятно, грибы.
Здесь по иконке я не совсем понимаю, что это такое. Но это, смотрите, 8 калорий, значит, какая-то еда. Температуру мы себе подняли. Я не знаю, где воду брать. Смотрите. У нас есть кран, но он не включается. Может, надо что-то тут нажать? Кран не работает. Пошаримся по ящикам. Смотрите, 3 яблока нам было явно недостаточно. Почему-то какая-то дымка у нас. Видимо, из-за того, что мы растопили тут печь. Блин, это подставка для ножей. Мне очень интересно, почему я не могу открыть кран с водой. Просто смотрите, берем кастрюлю. Drop food in... Чего? In place next. А как сюда food положить? Вода, что ли? Ну, нам попить надо как бы. Давайте я беру вот эту штуку. Блин, я ее просто съел, да? А в кастрюлю как положить? А, тоже грибы, видимо. Смотрите, давайте закинем это все в кастрюлю. Я не разобрался, как нам еду, короче, намутить. Ой, не еду, а воду. Как будто бы вода там уже появилась. Комфорку я включил. Нам попить надо, ребят. Я, наверное, открою дом, потому что я не понимаю, с чего так вдруг все запылилось у нас. Пока что... Я не знаю, насколько это раннее... А, тут туман у нас просто такой, да? Я не знаю, насколько это у нас ранняя версия. Вот. Но очень много... То есть я крафтить не понимаю, как мне сделать нож. А как банально открыть воду. Я этого не понимаю. Я разобрался только, как скидывать интерфейс. Это тоже сделано как будто бы не очень. Как проверить, закипела у нас еда тут? Смотрите, смотрите. Берем тарелку, да? Давайте... Берем... Я не понимаю, кипит у нас там, не кипит. Тарелку калашматит. Поставим ее сейчас. Все равно калашматит. Ладно, я сейчас буду уже выключать. Я просто хочу попробовать. У меня, смотрите, еда. Красный уровень критический. Я не понимаю, кипит у нас там что-то, не кипит. Черпак у нас. Как нам из кастрюли что-то... Я не понял. У нас кастрюля с едой. Drop food. Есть я отсюда ничего не могу. Ладно, давайте тарелка, которая на столе стоит, попробуем. Да, конечно, очень интересно. Ничего не понятно, но очень интересно.
Я не могу разобраться, как... А куда кастрюля делась? Либо еще не приготовилась. Честно, не понимаю пока что. Так, а если я возьму чашку? Могу я под краном набрать воды? Нет, ребят, вода тоже не набирается. Ну, что мне остается? Давайте в сухомятку. Не очень удобно, что если мы use нажимаем, то не видно. Такое чувство, как будто, ну, недоступна к нажатию кнопочка. Что-то у нас еда не особо восстанавливается. Эти грибы менее калорийные на 1 единицу, чем вот это, что фьюз. Фьюз. Похоже на какие-то предохранители, батареи. Снова начинает падать температура. Я так понимаю, вот эта бодяга еще все готовится. Я не понимаю. Смотрите, да. Смотрите-ка. Что могу, что покажу. Берем предохранитель. Я же его взял. Так. Поставили предохранитель. Домик, блин, симпатичный. Может, из-за этого вода не включалась? Я не понимаю. Как мне попить? Нет. Непонятно. Дубликат, дубликат. Запитали наш генератор, только непонятно, что наш генератор делает. Дает нам энергию, чтобы плита работала. Еда, как бы, смотрите, мы кушаем, но как будто бы ничего не восстанавливается. Вот это я думал, что это печеньки на столе лежат, но есть их как будто бы нельзя. Юз. Нет, съесть нельзя. Электроплиты, они долго нагреваются, но... Смотрите, берем половник, да? Почему мы не можем переложить отсюда содержимое? Дубликат здесь. Это дубликат. То есть это не бутафория, что ли? Убрали канистру. Use. О, интересно. Нужно кастрюлю убираем, нажимаем use. Useless. Смотрите, но еда как будто бы не восполняется у нас. Либо у нас недостаточно все приготовилось. У нас еда, ребят, желудок в ноль уходит. Смотрите, вода.
Я так понимаю, водичка у нас в кастрюле. То есть мы что-то закидываем сюда. А это мы что, делаем дубликаты, что ли? Ниппон. Давайте выключим. У нас есть... А что мы, если бутылку воды возьмем в руки? И попробуем под краном... А мы просто пьем, да? Вы умерли от голода. А вы видели, я грибы насобирал, но почему-то шкала нашего наедания, она не повышалась. Мы много грибов съели. И смотрите, сейчас все с самого начала. Оптимизация. Я смотрел, что минимальное системное требование, видеокарта, по-моему, 2000 и 2000 серии, там 2080 или 2070. Вот, а рекомендованная 3070 или 3060. Но я как-то до хрена как будто бы. Ну, что могу сказать? В принципе, задумка, наверное, интересная, но... Типа нам нужно за холодом следить, за голодом, за водой. Но я не знаю просто, насколько, на какой стадии разработки это все находится, потому что сейчас очень сыро все выглядит. Очень сыро. Вот банально я не смог разобраться, как из кастрюли забрать содержимое, а нужно просто ее закинуть в инвентарь и нажать, ну, типа, и нажать Use, чтобы мы открыли содержимое кастрюли. Не видно, короче, на какой стадии готовка идет. То есть мы просто добавили грибов, а вода в кастрюле откуда-то сама появилась. Вот, и нету никакого типа пара, чтобы понять вообще, на какой стадии готовка. И, соответственно, я не понял прикола. Мы поели, а почему у нас не поднялся уровень еды, воды? И смотрите, при заходе в игру у нас автоматом все настройки идут Epic. А Epic, смотрите, сейчас будет действительно Epic. Смотрите, 14 кадров, 15. Это действительно Epic. Не поспоришь. Это неудобно, что при каждом запуске игры сбрасываются. И смотрите, Global, вот эту штуку нужно ставить хотя бы на High. Это зависит на освещение. Сейчас я просто настройками поразбираюсь, и все, ребят, буду заканчивать видос. Поставили все вниз. Значит, надо Epic, по-моему, да? Короче, если, смотрите, вниз покручиваем, то как будто бы вообще кошмар становится. Я просто не помню. Дистанции давайте. Тут что-то какой-то постпроцессинг, какая-то настройка, которая отвечает за освещение и, по-моему, может вот это вот. Reflection. По-моему, она. Нет. Короче, что-то... Давайте я попробую вернуть настройки. Вот тут методом тыка надо поклацать. Давайте medium поставим. Global Illumination, Epic, Reflection. Нет, не Epic, пускай High все стоит. Ну-ка, сейчас посмотрим.
какой-то баг, как будто бы настройки у нас не применяются. Странное дело. Ну-ка, если выставить их, смотрите, обратно вернуть, поставить high просто. Я не помню, что за настройка. Смотрите, сейчас все вернулось в цвета. FPS маленький, но в принципе... Вот смотрите, берем кастрюлю. Она у нас в инвентаре. Что нам надо сделать? Нам надо ее нажать Use. Вот, она у нас пустая. Сюда мы что-то закидываем. Ну, короче, понятно. Короче, ладно, ребят. Можно... Даже на кресло сесть нельзя. Короче, обзор... Ну, да, я, ну, как бы... Не знаю. Я не видел смысла из дома куда-то сильно далеко уходить, потому что раз это искусственно генерируемый ландшафт, мы просто бесконечно будем куда-то бежать, а у нас показатели температуры еды падали. Что могу сказать? Очень сырая игра. В принципе, есть какая-то своя атмосфера. Ну, наверное, во всех выживалках атмосфера есть. На то они и выживалки. В целом атмосферно, но очень сыро. Такое чувство, что еда, которую мы находим, грибы, а тут кроме грибов, я так понимаю, ничего нету, не восстанавливает голод. Вода как будто бы я не обратил внимания, восполняется у нас запас воды, когда мы что-то пьем. И по интерфейсу тоже, короче, есть вопросики, непонятно. Я думаю, что это очень-очень-очень супер-пупер ранняя версия. Даже не бета, а альфа, наверное. Но если она будет выходить летом, то как будто бы разработчики, наверное, все тут сделали, но вы сами видите, что... Вот почему нож и вот этот вот типа огниво, почему я не могу отдельно нож взять, пойти там поохотиться на кого-то? Карту... Ну, карта есть, смотрите, какие-то домики. Это мэп наша, да? Но опять-таки не обозначено, где мы, где не мы. Положить инвентарь. Ну, видите, положить на место что-то тоже проблема. Свет выключить можно? Блять, свет выключить нельзя, можно только лампочку вытащить. Очень интересно. Ну, ладно. Короче, такой вот... Я просто думал, что... Смотрите, как будто мы взяли лампочку в руку. Но у нас рука пустая. И в инвентаре ничего нету. Багуля как будто бы. Посмотреть в трубу не можем. О, мы можем... Смотрите, поверх рубашки надели свитер, но у нас текстура рубашки... Ну, точнее, свитера нашего поверх пальтишка проступает. Ну, короче, ребят, очень-очень, на мой взгляд, сырая игра. По механикам тоже непонятно, что тут можно делать и как это делать. Если она действительно выйдет летом, ну, до лета, мне кажется, долго тут пилить. Либо разработчики пошли таким ходом, что сделали пару вот этот домик, обустроили, а все остальное отдали на волю случая искусственного интеллекта, чтобы он там генерировал ландшафт, ресурсы. Короче, не знаю. Не знаю. Если выйдет демка, вот, я, наверное, поиграю в демку, посмотрю, что там изменилось, вот. А так, ребят, думаю, короче, блин, контента нету, а в итоге я на 50 минут наснимал. Короче, спасибо вам за поддержку, за просмотры. Я понаблюдаю за игрой, но как будто бы она очень-очень-очень сейчас сырая. Такой вот. Короче, ребят, вам и вашим близким всего только самого хорошего и доброго. Всем хорошего настроения. Ну, в общем, всех обнял. Всем пока, ребят.